Тащит. Да, сидит. О, наверное, тоже ясь. Ох, нифига мелочь. Ох, нифига, видел, как потащил? Ну нафиг. Опять окунь, смотри какой. Хо-хо-хо-хо. Вот это окушарик, блин. Чай кефир, да? Друзья, всем привет! Мы снова на рыбалке. Вообще ужас. 9 часов утра выехали, время сейчас 2 часа дня, обеда. Искали, блин, несколько стариц пикапуровских. Приехали. Направо, налево, везде старицы высохшие, блин, пересохшиеся. Рыбаки сидят, рыбы нету, говорит. И решились приехать опять на Пикапур. Это Пикапур, получается, в сторону Ноябрьска. Уехали далеко налево, на УАЗике. Вот УАЗик. Можно на нем везде проехать. Юра уже там дрова пилит. Приехали с ночевкой и будем рыбачить на этом месте. Наловили гальянов. Правда, мелковатые они. Спиннинг, червь, кукуруза, опарыш. Ну, как обычно. Донка. Ну, надеемся, кого-нибудь поймаем. Думаю, будет интересно, друзья. Всем приятного просмотра. Кто не подписан, подписываемся. Ставим палец вверх. И погнали. Вот столько вещей у нас. Сзади дверь открылась. Смотрите, все в песке. Кошмар. Все в песке. Блин, сейчас надо все доставать, стряхивать, подметать, потому что мы будем ночевать в УАЗике сегодня. Достаточно хорошее место, безлюдное, потому что сегодня воскресенье, 13-е, вроде бы 13-е. Народа много. Месторождения закрыты, все на Пикапуре сидят. Больше нету мест. Сейчас перетащим все. Все. Сразу приготовим лагерь. Пока вот сюда положу вот так. УАЗик вот сюда поставим, чтобы стоял на ровном месте и ночевать недалеко от берега. Сейчас Юра заедет. О, молодцы ребята. Тихо пролетают, а то некоторые как бешеные, блин. Не уважают рыбаков, пролетают, как угорелые. Так, гальян молчит. Надо на червядонку ставить. Юра первую рыбу поймал. Это мохтик, что ли? Саровка. Ну это для живца крупноватый, Юр, наверное, да? Да, отпускай. На уху окуней наловил. Все, значит рыба есть. Я вон поплавок поставил. Блин. Ты на полудонку? Да, уплывет. Юра еще поймал. Ну все, пошел я его облавливать. Я же всегда так, кто первый поймает, пойду облавливать. Там трава, наверное, да? Так, Юрик там дубасит. Я тоже хочу половить. Вот такой крупный, нет? Ну оставь пока. Глубоко тут? Видишь, цепляется. О, у тебя клюет. А или это ты дергаешь?
Он сразу клюет. Во. О, вот этот нормально для живца. Сейчас вы этот закинем. А эту отпущу, наверное. Да, то отпускай. Тут сейчас поставим на щуку. Щука тут ходит. Тащит. О! Блин, отпустил. Да ну нафиг. Отпустил? Наверное. Видишь? Коляп, А? вон, смотри. Ох, нифига. Подвязан. Вот. Блин, а чё он? Отпустил он тебя. А потащил-то хорошо. В общем, друзья, как-то она её сильно заглотила, прокусила. Гальяны мелкие. Вот смотрите, сколько. 3 гальяна поставил. Пучок. Не знаю, что получится. Тут еще какой-то колокольчик дергал. Но щука была хорошая, потому что тащила хорошо. Пока камеру включал. У меня же в первую очередь камеру надо включать. Клюет? Клюет. Надо садок. Ну, он свой садок возьми. Сюда не глядя. На червя? Да. Что-то на донку вообще не хочет. Кукурузу с червем поставил. Верхний объел и все. Кто-то дергает. О, кто-то сидит, друзья. Прям двигается. Здесь кончик хороший, жесткий. О, сорога наконец-то. О, хороший. Подальше закинул. Вот, есть такое дело. Хе-хе-хе. Первая рыбка моя. На одну упустил. Эх, хорошо. Сейчас садочек закинем. Да, уточку перевязываю. Поплавочную. Юра уже вон надербанил. Пониже надо спустить. Ни хрена себе. Это около берега все они? Да. Это подъездок за подъездом? Да, подъезд. Хороший подъезд. Все. А я тут пока разбираюсь. 3 удочки, толку нет у меня. Да, сидит. О, наверное, тоже ясь. Этот кончик жесткий. Или сорога. Неплохо так пинает. Неплохо так пинает, смотри. О, сорога. Да, я вот второго уже поймал. Чисто на кукурузу ставлю. Червя объедает оттуда. Есть. Опа, я думал, что там цепляется. Друзья, смотрите, кого я поймал. Ух, нифига себе, укушок. Хороший. Я думал, цепляется. Что-то. На травку положим. Вон где она стоит. На обрыве. Так, ну-ка еще заброс. Ух, у меня донка фигарит. Сейчас сказать, не унесет. Нет, я донку вытащу, наверное, чтобы не мешало мне рыбачить. На все не буду успевать. Нафиг. Интересно так говорить. Кто-то сидит и неплохой. Опять сорога, что ли? О, хе-хе, торпеда. Ладно, я не буду его закидывать. На поплавок хочу половить. О, у меня на поплавок там клюет уже. Ух, нифига, друзья, смотрите, кто-то схватил. Вот они где стоят, на бровке, на перевале. Офигеть. Все, я нашел их. На перевале они. Там идет
Вот так вот неглубоко и резкий переход. И вот там она стоит, вся рыба. Вот это да. Так, надо что-то ведро или что, чтобы не прыгать туда-сюда. О, кто-то бил, друзья. Окунь или щука. Ну давай. Прям мелочь повыскакивал, друзья. Щука ходит. Но никак не зацепится. Не могу подсечь. Вот он. Нифига себе. Я думаю, кто там долбит. Несколько раз ударил, никак попасться не может. Бьет, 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 бьет. Эй, окушок. А я думал, щучка. Так, ладно. Мы берем, наверное, сюда будем переезжать, друзья. Окуня. Вот здесь вот площадка неплохая вроде. Давайте. Давай сюда переедем. Окунь. Тут у меня поплавок вон там стоял. Ну-ка проверим, кто-то сидит там уже. Вроде бы. А, ну конечно, ё-моё. Хо-хо, сорога. Здесь тоже клюет. Сорогу мы всю рыбу берем на сушку. Юрик сушит, солит. Все, собираемся, переезжаем. Тут на течении, видишь, только поставил, сразу клюет. Поднялся за удочкой. О. Сидит, что-то не понял. А, сидит. Мелкий, Юр. Мохтик. А тут на течении так и будет мохтик. Ну, нифига. Ага, вот окунь ты хотел. Да. Ох, нифига мелочь. Мелочь, говорю, наверное. Вот как надо ловить, понял, Юр? Вот смотри, какая сорога. Вообще красавец. Все, теперь так буду ловить. Она просто на течении стоит, я просто присмаститься не могу. Вон, видишь, еще окунь. Это мелкий. Вот он. Не, понятно. Здесь все понятно. Ладно, нам надо покрупнее искать. Молодцы. Сначала тихо проехали и все. Вот такие вот мужики уважают. То некоторые пролетят, блин, все переворачивается. Красавцы. Ты прям под УАЗиком прям подпалил. Нормально. Не спалит у вас УАЗик? Если что, чуть назад дадим, чуть держишь. Ага. Вот здесь вот по ходу дела окушки стоят только, блин. Так, нам окуни не надо же, да? Вдоль берега везде оббегал, блин, вообще никто не клюет. Сюда пришел, он заклевал.
Тушенка, картошка. Потом рыба, лук и все, да? И будет уха готова. Вот так вот ставлю, держу. И бабахает. Вот он, подсекся. О, вот такие мухтари можно наловить, да? Таких. Тут такой приспособу сделал, чтоб не держать на руках. Все, она висит. Удобно, хорошо. Кукурузины поставил, что-то поддергивает. Слабенько. Тут сидит. О, вахтарчик. 2 кукурузины поставил. Поклевывает. Это что, самолет, что ли? Ну давай покушаем. Чуть-чуть. Что за самолет там летит? Пипец. Дельтаплан, что ли, какой-то? Все, суп готово. Ты уже суп положил? Нифига себе. Всё, сейчас хлеб. Хлеб где твой делал? Хлеб. Вот же в черном пакете сало. Попробуй. Как получилось? Все, всем приятного аппетита. Мешка, конечно, не летел уже. Мейна запахнул. Вкуснее стал. Велик туда убежал. Здесь Машка в суп лезет. Обратно летят. Ни хрена там скорость. Вон он сидит опять. Надо донку закидывать, да, Юр? Мелкий этого выпустим. Так, друзья, решил донку поставить вот сюда на течение прям. Потому что на поплавок около берега мелочь достает. Вот сюда прям закину. Вот так. Течение заберет чуть-чуть. Ну-ка. Здесь, да? Юрий говорит, здесь сразу клюет. Ага. Вот, Юра. На магазин и не хочет. Вот сорога, да? О, о, о. Окуфок. Ты такие берешь? Дай. Вот сюда нам надо было приехать. Хорошее место какое. Тут он, белье, чисто лес. Смотрите, костерчик. Дрова есть. Вот здесь спуск для рыбалки. Йор! Йор! Иди-ка сюда! Не, ну сейчас поклевывало вот мелочь. Нет, ты вот сюда иди, говорю. Место посмотри. Идеальное прям. Чистое. Мелочь дербанит. Да, мел.
Я прям вижу их. Вот, видите? Нифига себе. Прикольно. Тут махтарей можно надербанить целое ведро. О, хорошая сорога. Йор! Там у меня червя-то уже не осталось. Смотрите, как клюет хорошо. О, нифига. Смотрите, один за другим, блин, фигарь. Вот такая рыбалка мне нравится. Тут уже червя уже не осталось. Вот такой кусок. Вот сразу. Стайка стоит, что ли. Смотрите, блин. Наверное, я пойду ведро сейчас сороги наловлю здесь. Ведро возьму, червей. Сяду и буду ловить. Тоже окунь, да? Бери, хороший окунь. О, заклевал. Смотри. Нифига себе окунь. Ну, я тоже смотрю, заклевал. О, нифига. Тоже фигня. Тоже окунь, что ли? Хо-хо-хо. Нифига. Смотри, какой здоровый. Вот это да. Вот это окунь, друга. Офигеть. Вот почему этот сорога перестала клевать. Напугала, наверное, ее. Давай, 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 давай. Ого! Это кто? Ты кто? Сорога. Фу. Блин, можешь даже вообще переехать сюда. Смотри, какое хорошее место, Юр. А что там собирать-то у нас? Мы почти ничего не выгружали. Там и столик есть, и приятное место такое хорошее. И от машины недалеко. Там вообще не клюет, блин, где мы стоим. О. Да, утром можно порыбачить. Ну я о чем говорю, утром-то она вообще хорошо будет клевать вот здесь, на поплавок. Именно то, что нам нравится. Ох, нифига, видел, как потащил? Ну нафиг. Опять окунь, смотри какой. Вот это окушарик, блин. Я думаю, что он так, блин, резко хоп потащил. Видите, друзья. Давай переедем, наверное, да? Или пока клюет, будем рыбачить? А. Мне кажется, тут не перестанет клевать. Хотя не надо, а то сейчас глазим, да? А. Ать. Рыбками кидается. У меня червь уже там, блин, такой уставший. Руки даже протереть некогда. Фига. Ну вот, на сушку вот эти. Я как-то ловил, вот такие выпускал. Мне в комментарии написали: ты что, говорит, ненормальный, что ли? Говорит, это самый как раз, говорит, для сушки. А я их выпускаю. О, лапоть какой. Ну. Так, друзья, уже вечереет. Время, блин, точно не знаю сколько. Но время часов, наверное, 7 точно есть. Решили переехать сюда, на это место. Такое приятное, чистое место.
Прям аккуратные, убранные, дрова есть, полотенце есть, столик есть. И там перестало клевать вообще. Ничего не клюет. Сюда перешли, вот на это место. Так хорошо поклевало, окуни сами видели. Сорога, блин, и вообще. Юрик зацепил, порвал. Сейчас УАЗик перегоним сюда опять. Загрузимся. 3-й переезд уже. И здесь надо ночевать останемся. Костерчик разведем, чтобы Мишка не приходил. И в УАЗике будем ночевать. Так, здесь чистоту оставляем. Сейчас вот тут кто-то крышку от ведра забыл. Заберем. Ну, спалим. Вроде хорошая крышка. А, не, она лопнутая. И тут вроде недалеко, рядом. Это тупик уже. Дальше не проедешь. Вот тут сеть. Ух, браконьеры. Вот эти вот грузики мы снимаем. И на поплавочную остатку они очень удобные. Не надо покупать. Вот. Тут их много. И по грамму не подходят. Вот так вот. Юрик он дрова рубит. Мы вот так вот обустроились. Сейчас костерчик разведем. Так, костерчик развели. Костерчик, мусор сожгли. Что, кушать будем или что? Время 9, друзья. 3 штуки, да? Ну, его и снимать уже надо, наверное, да? Конечно. Оно уже выдохлось, не переживай. Ну, лишь береза, как шипит. Не, он с одной стороны хорошо, он всю ночь будет гореть. Тлеть. Угу. Дым, запах. Блин, чайник кипит уже. Бери, пожалуйста. Так, вот так мы обустроились. Юрик вот здесь будет спать. А я вот здесь, как король, буду спать. Сейчас же мы в таком еще никогда с таким комфортом не отдыхали. Ну да, в этом году вообще с таким комфортом не отдыхал. Я один раз-то отдыхал, но не с таким комфортом. В машине спал, а на УАЗике-то на раскладушке лучше спать. Конечно. Вот так вот наш лагерь ночной. Все, время 9:30, уже стемнело. Тут сразу вид на речку. Сразу проснулся, выпрыгнул и рыбачить. Классно, удобно. В общем, друзья, все, всем спокойной ночи. До завтра. Доброе утро всем, друзья. Время 3 часа утра. Юра уже встал. Ой. Юрик там костер сжигает. Сейчас чайник поставит. Чай попьем и потом на поплавочную оснастку порыбачим. Половим. Часов, наверное, до 9, до 8. И домой будем собираться. Да. Хорошо поспали, но я несколько раз просыпался. Там соседи сигналили. Наверное, медведи отгоняли, не знаю.
О, смотри, волна. Ну, играет. Фига себе. Гоняет. Да силикон не хочет брать. А зонтик стоял, ты знаешь, да? Ну. Там ёршик. Дохлый. Ох, как хорошо, да? Чай, кефир, да? Да нет, нормально. Так, ладно, чай попили. Сейчас пойдем рыбачить. О, вот тут, друзья, вот что еще написано. Смотрите. Так. Ты отсюда ловить или туда снизу стать? Вдруг крупное что-нибудь попадется. Доставать. Надо этот. Юр, подсачник может поднести на всякий случай. Вот сюда станем сейчас. Тут Юра где-то в одном месте цеплялась. Хорошо. Так. Вот она. Я говорю, будет клевать все равно. Окушок. Ранний окушок. Черечка. Нормально. Классно сидит, сидит. Он мелкий. Видишь, он пинает. О, мелкий. Зацеп, что ли? О, ясь. А, дуплет. А, я кого-то поймал. Чьё-то. А, твою. Откуда знаешь, по-моему? Длинная. И это моя. Сидишь, что ли? О, хорошенький. Да ё-моё, кто там? Где там леска? Надо вытащить его. А? Вот чья-то леска тут. Да тут коряга на коряге, блин. Достал, смотрите. Силикон какой здоровый. Ох, тоже есть, что ли? О. Ясь. О, ясь. Хороший. На фосфорный. Так. Юр. Тоже езя взял. Ага. А, красавец. Друзья, смотрите. С краю. Кричит еще. Ах, тихо, не убегай. Да зараза, а. Какой он сильный, а. Смотрите, друзья, какого езя поймал. На донку. Уралочку поставил. Все.
Надеюсь, не выпрыгнет. О! Вот он. Около берега окуни. Есть подальше. Так, наверное, здесь червя съел, наверное, надо сейчас вытащить и поменять. Ну, в общем, друзья, вот такая рыбалка получилась. Клевала вчера вечерком лучше, чем утром. Вообще. Вот поймал одного езя и несколько сорок, окуней, и все. Тишина. Поклевывает, мелочь дербанит. Не можем подсечь. Юрик тоже там мучается. Ну ничего, поели уху, переночевали, отдохнули, насладились природой. Думаю, для этого стоит выезжать на рыбалку. Почаще выезжайте на рыбалку, дома не сидите. В общем, друзья, всем спасибо за просмотр. Надеюсь, было интересно. До новых встреч. Пока-пока. Конечно же, не забудьте поставить палец вверх и подписаться. Все, мы домой. Полное ведро рыбы. Чуть-чуть не полное. Охренеть. Опять переборщили мы. Окуня, ясь, сорога, мохтик, чего только нету. Даже ерша ловили сегодня. Супер. Все, собрались. Вот такой порядок оставляем. Чистота и порядок. Не зря тут написано. Берегите природу. Все, поехали. Всегда за собой убирайте.